Меня зовут Александр Сагайдак. Занимаюсь психотерапией и онлайн-терапией. Практику веду с 2007 года. Как ты попал в профессию? После долгих поисков себя. Я 20 лет служил государству, ушел в запас подполковник юстиции в отставке. Ругаясь уже профессиональным языком, я могу сказать, что в психотерапию я пришел из своего личного кризиса. Ну, из жесткой структуры вообще в свободный полет, где себя искать, кем быть, чем заниматься, что мне ложится на душу сейчас, а мне уже, кхм, извините, было за 40 слегка. Было непросто. Поэтому ну, в моем восприятии это был кризис. Понятно, я вначале пришел под видом а, посмотреть, а что это такое. Хотя сейчас я уже понимаю, спустя годы и годы терпи, похоже, в тот момент мне самому нужна была помощь. И я очень рад, что я воспользовался этой помощью. Прослужив 20 лет, извините, где очень жесткие структуры, сохранить чувствительность, человечность, мягкость, ну, я себя сегодня за это уважаю. Вот такой примерно шаг был в эту профессию. В каком направлении ты работаешь? Ну, Присматривался, э, примерял несколько направлений, это и символ драма, это и э, когнитивно-поведенческая терапия, но вот все-таки мне больше надо, душу Гештальт э, подход. Здесь всегда есть место творчества, здесь всегда есть поиск, здесь есть место любопытству и свобода ухода, ухода от конструкций. Э, если коротко, для меня здесь много жизней. С какими темами ты хорошо работаешь? Ну, мне очень нравится работать с мужчинами. Вот э, именно нацелено на какую-то ревизию себя, э, на пересмысление, на какие-то неважно, возрастные ситуативные кризисы, когда что-то становится неудобно. Ну, точно я опираюсь, даже на некоторые фразы из моего военного прошлого. Господа, рюкзачки к досмотру. Ну, когда вот мы делаем пересмотр, а что есть? А чем я пользуюсь, а как это работает? И очень ну, для себя получаю удовольствие, когда вдруг мною что-то из любопытства замеченное у мужчины напротив, ему становится интересно и то, насколько он наполняется, как он восстанавливает себя. Я уважаю себя за свой шаг, что я смог когда-то что-то менять. Я с большим уважением отношусь к мужчинам, которые меняют что-то в своей жизни. Мне очень вкусно работается в семейной психотерапии. Любой терапевт работает с шрамами. У меня, у меня про это много опыта, у меня про это много шрамов, и при этом сохранившаяся чувствительность, внимательность, азарт, провокативность. Ну вот Судя по результату, ну, мне нравится и это получается. Я длительное время боялся э, как направление или как тема работы, работа с кризисами, какое-то время это для меня было что-то ну, как, как будто непонятное. Хотя на самом деле, когда у меня сложились сложили свои пазлы, э, я уважаю то состояние свое, и клиентов, когда наступает кризис, это всегда шанс что-то менять. Это сигнал про то, что э, ну вчерашний уже не работает, сегодняшний кризис это хороший волшебный пендель, что-то пора менять. Мне с удовольствием и толково получается быть рядом с клиентом в его кризисе, понимая, поддерживая, а где-то может быть немножко и провоцируя. Что такое психотерапия лично для тебя? Для меня психотерапия это развитие. Вот, не застревание э, на якоре, это всегда развитие. Я этим сам живу и со многими этим делюсь. Это не полечить, починить или исправить кого-то. Это развитие. Под какой саундтрек я бы закончил фильм о себе? Все-таки, если мы говорим о психотерапии, для меня очень важно, чтобы была, была импровизация. Это либо джаз, либо вот свободный наигрыш. Вот в данной точке моей жизни, вот скорее это был бы Эст золотой дракон.